Чем лечить кашель у детей? Кашель так часто сопровождает вирусные поражения дыхательных путей, что его устранение нередко становится основной задачей лечения. Надсадно кашляющий ребенок не может уснуть, капризничает, приступ доходит порой до рвоты. Но между тем кашель – рефлекторный механизм, направленный на очищение трахеобронхиального дерева и восстановление его проходимости. Причины кашля у детей. Кашель – это симптом, который появляется в результате наличия патологического процесса. Его выраженность и характер во многом зависят от того, какой орган поражен. Иногда дети кашляют, хотя респираторная система не затронута. Среди причин кашля – инфекционно-воспалительные поражения дыхательной системы, фарингит, ларингит, бронхит, бронхиолит, пневмония. Аллергические реакции, в том числе бронхоспазм, аллергический бронхит, бронхиальная астма. Закрытие, обструкция просвета дыхательных путей инородным телом, жидкостью, сдавление опухолью, увеличенными лимфатическими узлами. Раздражение слизистой дымом, пылевыми частицами. Кроме спровоцированного повреждением или воспалительным процессом, у ребенка может возникнуть психогенный кашель, реакция на эмоциональное перенапряжение. Если кашель наблюдается до 3 недель включительно, то считается острым, хронический кашель сохраняется более 8 недель. Он может быть продуктивным, если отделяется мокрота, и непродуктивным или сухим. Какой кашель нужно лечить хорошо или плохо, если у ребенка кашель? Продуктивный кашель при бронхитах, пневмониях способствует освобождению трахеобронхиального дерева от скопившегося секрета. Эпителий респираторного тракта снабжен ресничками, которые выталкивают наружу слизь, вместе с ней и удаляются бактерии. Это единственный доступный организму способ очищения или санации бронхов, поэтому прекращать такой кашель искусственно нельзя. Другой вариант кашля – сухой, навязчивый. Пользы организму он не приносит, только изматывает ребенка. В зависимости от типа патологии рассматривают вопрос, нужно ли переводить сухой кашель во влажный. Некоторые острые респираторные заболевания начинаются с непродуктивного кашля, а мокрота появляется через 2-3 дня. В таком случае облегчите ее выведение – лучшее решение для нормализации состояния пациента. Но если кашель у ребенка сильный, вплоть до рвоты, не выполняет дренажной функции, негативно влияет на самочувствие, с ним можно и нужно бороться. Определить патофизиологический механизм кашля необходимо, поскольку сложно выделить один вид лечения для всех случаев. Например, бронхоспазм при бронхиальной астме требует совершенно иной терапии, нежели спастический кашель при коклюше. И происхождение у них изначально разное. Быстро вылечить кашель у ребенка как симптом недостаточно, о какой бы патологии ни шла речь. С чего начинать лечение прежде, чем лечить кашель у ребенка 3 года или любого другого возраста, следует оценить условия, в которых он находится большую часть времени. Значение имеет питьевой режим, увлажнение воздуха, температура воздуха. Вязкость мокроты выражена тем сильнее, чем меньше ребенок пьет жидкости. В сухом, теплом воздухе ситуация только ухудшается. Воздух в помещении не должен быть нагрет, гораздо лучше больной чувствовать себя прохладным, в разумных пределах помещений. Ребенок не должен мерзнуть, поэтому надевать футболку и шорты в зимнее время не рекомендуется, как и укутывать во все, что окажется под рукой. Чем раньше созданы комфортные условия, тем проще лечить кашель у ребенка. Чем лечат кашель в терапии кашля? Используют такие группы медикаментов противокашлевые. Средства центрального действия угнетают кашлевый рефлекс, воздействуя на ответственные за его воспроизведение участки продолговатого мозга кадеин, глауцин. Периферические противокашлевые блокируют чувствительные рецепторы дыхательных путей, раздражение которых инициирует кашель, либексин. Мукоактивные, муколитики или разжижающие – это препараты, которые влияют на реологические свойства мокроты, снижение ее вязкости упрощает откашливание. Ацетилцистеин, амброксол, мукокинетики или отхаркивающие усиливают активность ресничного эпителия и сокращение перистальтику, бронхиол, мокрота удаляется. Из дыхательных путей гвайфеназин, препараты солодки, алтея, термопсиса. Задача мукорегуляторов – коррекция биохимического состава секрета, карбоцистеин. Мукогидратанты наводняют мокроту, что способствует ее эвакуации, вода, гипертонические солевые растворы, йодид калия. Подавление кашлевого рефлекса приводит к исчезновению кашля.
Противокашлевые препараты применяются только при четко обоснованных показаниях: приступообразный кашель при заражении коклюшем, кашель при сухом плеврите, риск аспирации при обильном выделении секрета, подготовка к операции, постнаркозный период, раздражение слизистой верхних дыхательных путей, химические вещества, пыль. Когда речь идет о выборе, чем лечить сильный кашель у ребенка, предпочтение отдается не наркотическим средствам синекоттус супрекс, глибекsin. У ребенка до года дыхательная мускулатура развита слабо, нет возможности спровоцировать такой механизм, как активный осознанный кашель. Лечить противокашлевыми препаратами можно только по назначению врача. Представители группы мукоактивных веществ обладают, как правило, комбинированным действием, в котором сочетаются несколько полезных эффектов. Применяются в виде таблеток, сиропов, ингаляций, что облегчает отделение вязкой мокроты. Вместе с отхаркивающими средствами показано при кашле вследствие острых респираторных инфекций, бронхит, пневмония, хронических заболеваниях дыхательных путей, хронический бронхит, муковисцидоз. Известно, что мокрота у пациентов с бронхиальной астмой вязкая отделяется с трудом. При бронхоспазме помимо основной терапии могут быть использованы мукоактивные препараты с целью профилактики застоя слизи в дыхательных путях, стимуляции ее выведения. Можно выбрать, чем лечить кашель у ребенка в возрасте 1 года. Препараты выпускаются в составе сиропов, имеют фруктовый вкус. Улучшить отхождение мокроты можно, полоская горло раствором соды, рассасывая в полость рта постилки с эфирными маслами. Кашель у ребенка младшей возрастной группы такими способами лечить не удастся. В качестве альтернативы предлагается использование солевых капель в нос, в комбинации с обеспечением надлежащих условий окружающей среды можно ожидать требуемого эффекта. От чего отказаться при лечении кашля? О нецелесообразности назначения муколитиков при кашле у ребенка 2 года и младше говорит и несколько причин усиления кашля как итог применения. Дополнительное разжижение уже влажного кашля. Слабый кашлевый толчок, узкий просвет респираторных путей у детей младшей возрастной группы. Если ребенок откашливается самостоятельно, без особых усилий, мокрота отделяется хорошо и кашлевые толчки присутствуют не постоянно. А лишь когда скапливается порция готового к эвакуации секрета, нет необходимости давать муколитики. Взамен нужно следить, чтобы ребенок пил достаточно воды, не холодной и тем более не ледяной, дышал прохладным, в меру увлажненным воздухом. Лечить кашель у ребенка 2 лет значит лечить основное заболевание, чем обосновываются все терапевтические мероприятия. Синдром постназального затека при ринитах, синуситах и аденоидитах подразумевает стекание слизи из полости носа в нижележащие отделы респираторного тракта. Ребенок откашливает слизь, создается впечатление продуктивного кашля. Но прибегать к назначению мукоактивных или противокашлевых средств нельзя, у них нет точки приложения, зато есть побочные эффекты. Разжижающие мокроту вещества могут быть использованы при густой, обильной, трудновыводимой слизи, но очевидно, что результативность их на этом заканчивается, лечить нужно основное заболевание. Схожая ситуация возникает, если воспаление затрагивает миндалины, танзилит, глотку, фарингит. Сухость, першение в горле – симптомы, знакомые большинству людей. Кашель провоцируется раздражением слизистой, усиливается, если ребенок дышит сухим воздухом, отказывается от питья. Специфические препараты, кашель прекращающие либо улучшающие, здесь не нужны. Нельзя одновременно принимать противокашлевые и отхаркивающие препараты, прекращается эвакуация мокроты, она застаивается в дыхательных путях, создавая благоприятную среду для размножения микроорганизмов. То же самое касается муколитиков. Зачем разжижать мокроту, которая заполнит просвет трахеобронхиального дерева и не будет выводиться наружу? Подводя итоги, следует сказать о том, что вылечить кашель у ребенка как признак заболевания можно, правильно воздействуя на основной процесс. Кашель бывает разным, чтобы определить истинную причину, требуется осмотр врача, по необходимости проведение дополнительного обследования. Лечение кашля должно осуществляться по строгим показаниям в соответствии с медицинскими рекомендациями. Читайте далее, как определить заболевание по видам кашля. Что делать, если у ребенка сильный кашель и высокая температура? Какие наиболее распространенные причины заболевания? Чем нужно лечить такой кашель?